Здравствуйте, дорогие ребята и уважаемые родители! С вами Елена Александровна, учитель домашней школы «Интернет-урок». Мы продолжаем работать по произведениям, которые даются в нашем учебнике. Рассмотрим произведение Виктора Астафьева «Стрижонок Скрип» и обобщим материалы, которые связаны с этой темой «Природа и мы». Но сначала давайте обратимся к биографии писателя. Виктор Петрович родился в 1924 году в небольшом селе Овсянка. Еще когда Виктор был ребенком, его отца арестовали, а мать умерла во время одной из поездок к мужу. Детство Виктор Астафьев провел с бабушкой и дедом. Об этом времени у писателя осталось много светлых воспоминаний, которые позже он описал в автобиографии. Как отец вышел из тюрьмы, женился, семья переехала в Красноярский край. Отец попадает в больницу, и новая семья отворачивается от Виктора. И он оказывается в буквальном смысле на улицу. Был даже направлен в детский дом. Во время войны добровольцем уходит на фронт, учится военному делу, отправляется воевать, видит, какие события происходят на войне, и до конца войны был обычным рядовым солдатом. Был удостоен медали за отвагу, ордена Красной Звезды. Когда война закончилась, Астафьев женился и вместе поселились в Тверской области. Он по профессии был и слесарем, и учителем, и работал даже на мясокомбинате. Однако, кроме работы, Виктор интересовался литературой, был постоянным членом литературного кружка. Он создал ряд таких произведений, как «Тарадуб», «Как хочется жить», «Из тихого света», «Веселый солдат», «Васюткино озеро», «Царь-рыба». В сборник «Последний поклон» вошли биографические рассказы Астафьева о жизни в сибирской деревне, которые он писал для детей. Виктор Петрович Астафьев – признательный мастер, знающий и чувствующий природу, требующий бережного к ней отношения. Тема природы и человека в той или иной мере звучит во всех его произведениях. С помощью ее Астафьев стремится решить важные проблемы времени, пробуждать в человеке чувство сострадания. Тема природы встречается у писателя с самых первых его рассказов для детей, где она в основном выражается в восторженном отношении к окружающему миру, восхищении его красотой. «Звери, птицы, растения проживут и без нас, а мы без них обязательно погибнем», — говорил писатель. Воспитание человека большое внимание уделяет добру. Растите детей ваших, добродетели, только она одна и может дать счастье. Добродетель – положительное нравственное качество, стремление к добру, удаление от зла, стремление помочь, оказать поддержку. Угадайте, что за птичка, темненькая невеличка, беленькая с живота, хвост раздвинут два хвоста. Всех быстрее она летает, мошек на лету хватает. Если к нам летит она, значит, началась весна. Это стриж. Стрижей вроде бы знают все. Летом стрижи с громкими криками, напоминающими визг, носятся в воздухе. Стрижей можно увидеть и в городах, и вне городов. К стрижам люди привыкли, не обращают на них внимания и не подозревают часто, что видят очень необычных птиц. Стрижи, их в семействе 69 видов, похожи на ласточек, но отличить их можно по более узким крыльям, по менее маневренному полету и по быстроте. Некоторые виды стрижей считаются чемпионами среди птиц по скорости и полета. Стрижи могут только летать, не ходить, не плавать они не могут. Ноги у них так малы, что если птица окажется на земле, в лучшем случае проползет несколько метров. Взлететь с земли стриж не может, крылья при взмахе ударяются о землю. Есть еще одна интересная особенность у стрижей – они могут спать в воздухе. Утром просыпается и приступает к своему обычному делу, начинает ловить насекомых. Мы начнем с вами читать рассказ Виктора Астафьева «Стрижонок Скрип». Рассмотрим некоторые слова, которые встречаются в рассказе. Бесцеремонно, выходя за границы вежливости, свободно, просто, непринужденно. Мол, дескать, говорящий передает чужие слова. Мерцало, слабо светилось, колеблющим светом. Бить, вызвать жалость, сочувствие. Ну а теперь давайте прочитаем некоторые фрагменты из рассказа Виктора Астафьева «Стрижонок Скрип». Стрижонок вылупился из яйца в темной норке и удивленно пискнул. Ничего не было видно, лишь далеко-далеко тускло мерцало пятнышко света. Стрижонок испугался этого света, плотнее приник к теплой и мягкой маме стрижихе, она прижала его крылышком к себе.
Он задремал, угревшись под крылышком. Где-то шел дождь, падали одна за другой капли, и стрижонку казалось, что это мама-стрижиха стучит клювом по скорлупе яйца. Она также стучала перед тем, как выпустить его наружу. Стрижонок проснулся от того, что ему стало холодно. Он пошевелился и услышал, как вокруг него завозились и запищали голенькие стрижата, которых мама-стрижиха тоже выклевала из яиц. А самой мамы не было. «Скрип!» — позвал ее стрижонок. «Скрип, скрип, скрип!» — повторили за ним братья и сестры. Видно, всем понравилось, что они научились звать маму, и они громче и дружнее запищали: «Скрип, скрип, скрип!» И тут далекое пятнышко света потухло, стрижата притихли. «Скрип!» — послышалось издалека. «Так это же мама прилетела!» — догадались стрижата и запищали веселей. Мама принесла в клюве капельку дождя и отдала ей Скрипу, первому стрижонку. Какая это была вкусная капля! Стрижонок Скрип проглотил ее и пожалел, что капля такая маленькая. «Скрип!» — сказал он. «Еще, мол, хочу». «Скрип-скрип!» — радостно ответила мама-стрижиха. «Сейчас, дескать, сейчас». И опять ее не стало. И опять стрижата тоскливо запищали. А первый стрижонок кричал громче всех. Ему очень уж понравилось, как мама-стрижиха поела его из клюва. И когда снова закрылся свет вдали, он, что было духу, закричал «Скрип!» и даже полез навстречу маме, но тут же был откинут крылом на место, да так бесцеремонно, что чуть был кверху лапами не опрокинулся. И каплю вторую мама-стрижиха отдала не ему, а другому стрижонку. Обидно. Примолк стрижонок Скрип, рассердился на маму и братьев с сестренками, которые тоже, оказывается, хотели пить. Когда мама принесла мушку, дала ее другому стрижонку, Скрип попытался отнять ее. Тогда мама-стрижиха так долбанула Скрипа клювом по голове, что у него пропала всякая охота отбирать еду у других. Понял стрижонок, какая у них серьезная и строгая мама, ее не разжалобишь писком. Так начал жить в норке стрижонок Скрип вместе с братьями и сестрами. То есть мама относилась к ним одинаково. Они же были для нее все равны. Таких норок в глиняном берегу над рекой было очень много. В каждой норке жили стрижата, а точнее ласточки-береговушки. И были у них папа и мама, а вот у стрижонка Скрипа папы не было. Его сшибли из рогатки мальчишки. Он упал в воду, и его несло куда-то. Конечно, стрижата не знали об этом. Стрижонок Скрип подрос, у него появились перья, и ему все время хотелось есть. Иногда ему удавалось отобрать у братца или сестренки мушку, и тогда они жалобно и недовольно пищали. За это Скрипу попадало от мамы-стрижихи, но ему так хотелось есть, так хотелось есть. Еще ему хотелось выглянуть из норки и посмотреть, что же оно там такое. Дальше это пятнышко света, откуда мама-стрижиха приносит еду и ветреные запахи на крыльях. Пополз стрижонок Скрип, и чем дальше он полз, перебирая слабыми лапками, тем больше и ярче делался свет. Боязно. Но Скрип был храбрый стрижонок. Он полз и полз. Наверное, он выпал бы из норки и разбился, как разбиваются такие вот неразумные птенцы. Но тут появилась мама-стрижиха, схватила его, уволокла вглубь норки и раз его клювом по голове, сказала сердито Скрип-скрип, и еще по голове, и еще по голове. Очень рассердилась мама-стрижиха, очень сильно била Скрипа. Должно быть, там за норкой опасно. Раз мама-стрижиха так волнуется, конечно, откуда Скрипу было знать, сколько врагов у маленьких проворных стрижей. Сидит на вершине березы страшно быстрый сокол и подстерегает их. Скоком-прыгом подходит к норкам клюватая ворона. Тихо ползет меж камней черная гадюка. Побольше подрос Скрип, догадываться стал об этом. Ему делалось жутко, когда там, за норкой, раздавались пронзительные тюи. Тогда мама-стрижиха бросала все, даже мошку или каплю воды, и тоже, крикнув грозно тюи, мчалась из норки. И все стрижи с криком тюи высыпали из норок и набрасывались на врага. Пусть этот враг хоть сокол, хоть коршун, хоть кто, пусть он хоть 100 раз больше стрижей, они все равно не боялись его. Дружно налетали стрижи, все как один. Коршун и ворона скорее убирались в лес, а гадюка пряталась под камнями и со страху шипела. Однажды мама-стрижиха вылетела на битву с врагом, разбойником Соколом. Сокол был не только быстрый, но и хитрый. Он сделал вид, что отступает. Вожак стрижей, белое брюшко, дал отбой,
крикнув победоносно Тюи, но мама-стрижиха еще гналась за соколом, чтобы уж навсегда отвадить его летать к стрижиным норам. Тут сокол круто развернулся, ударил маму-стрижиху и унес в когтях. Только щепотка перьев кружилась в воздухе. Перья упали в воду, их унесло. Долго ждал стриженок Скрип маму. Он звал ее, и братцы, и сестренки тоже звали. Мама-стрижиха не появлялась, не приносила еду. Дальше нам рассказывает автор о том, как Скрип возмужал, стал сам летать. Это вы прочитайте. Какие-то фрагменты мы с вами рассматриваем. И чем же завершается этот рассказ? Стал ждать, сам не зная чего, и в конце августа на рассвете вдруг услышит призывный голос вожака Белая Плюшка. «Тюи!» — крикнул вожак. В голосе его на этот раз не было угрозы, он звал в отлет. Взмыл Скрип и видит, все небо клубится, тучи, стрижи летят к горизонту. «Тюи!» — звал вожак. И стайка Скрипа помчалась вдаль. Стрижей было так много, что они почти заслонили с собой разгорающуюся в небе зарю. «Скрип, скрип!» — тревожно и тоскливо кричали стрижи, прощаясь на следующее лето с родным краем. «Скрип! До свидания!» — крикнул стрижонок Скрип и помчался за леса, за горы, за край земли. «До свидания, Скрип, до свидания! Прилетай к нам в норку!» — кричал вслед Скрипу мальчишки-рыбаки. Стрижи улетают в одну ночь и уносят с собой лето. Прилетают они в одну ночь и приносят с собой лето. Скучно без стрижей на реке. Чего-то не хватает. Где ты, маленький Скрип? В каких краях и странах? Возвращайся скорее, приноси нам на крыльях лето. Вот такой рассказ. Вы прочитаете его самостоятельно весь. Мы рассматривали какие-то фрагменты, но теперь давайте проанализируем. Как автор показывает нам самого стрижонка, какие элементы описания он использует для того, чтобы передать не только внешность, но и внутренний мир. Показать, что все-таки животные, птицы, они ведь тоже о чем-то думают, мечтают, как-то развиваются. Автором поднимается тема материнской любви. Он использует такие прилагательные, как теплое, мягкое, заботливое, строгое, серьезное, хорошее. Но какие действия? Принесла, воспитывала, оберегала, долбанула, прижала, отдала, откинула, защищала. Стрижонок Скрип голодный, храбрый, любопытный, догадливый, молодой, стремительный, сильный. Такие эпитеты встречаются у Астафьева в рассказе. И автор нам говорит об уроках жизни, которые получает главный герой. Рассказ можно разбить на несколько частей. Рождение Скрипа, стрижата одни, возвращение мамы домой, кормление птенцов, Скрип обижен, жизнь семьи стрижей. Автором поднимается тема дружбы, взаимовыручки и поддержки. Но Скрип еще не знал, какой дружный народ стрижи. Ночью к ним нырнул вожак Белая Блюшка, пощекотал птенцов клювом, обнял их крыльями, и они пригрелись, уснули. А когда расцвело, в норку к Скрипу наведала соседка-стрижиха и принесла большого комара. Потом залетели еще стрижи и стрижихи и приносили еду и капли воды. А на ночь к осиротевшим стрижатам снова прилетел вожак Белая Брюшка. Не только мама-стрижиха растила сына в добродетели, то есть с любовью, но и все стрижи проявляют взаимовыручку, стремятся друг другу помочь, выкармливают осиротевших птенцов. Писатель рассказывает о птицах, как будто говорит о человеке, употребляет слово «народ». Такие качества проявляются по отношению к Скрипу и его братьям: терпение, сострадание, забота, милосердие, доброта, сочувствие. Стрижи для Скрипа стали семьей. Автор рисует еще один случай встречи человека и стрижа. Неподалеку рыбачили мальчишки. Они пришли к стрижиному яру. Один мальчишка засунул руку в норку и вынул Скрипа. Что только пережил Скрип, пока его держали в руках и поглаживали, как ему казалось, громадными пальцами. Но ничего, попались ребятишки хорошие, выпустили Скрипа. Он полетел над рекой, со страху крикнул: «Тюи!» Все стрижи высыпали из норок. Глядят, никого нет. Ребятишки уже ушли, сокол не летает. Чуть было не побили стрижи Скрипа, но пожалели, молодой еще. Взгляд со стороны птиц показывает взаимоотношения в семье стрижей и даже необычное поведение. И вот за все это время что перенял Скрип?
от мамы. Тепло, радость, защищенность, любовь. От других стрижей белая брюшка, соседка стрижиха, стрижи-стрижихи. Уважение, благодарность, дружелюбие, сплоченность, поддержку. От братьев и сестер рассерженность, соперничество, сплоченность. А от мальчишек страх, опасность. Какие уроки усвоил Скрип? Отбили охоту отнимать еду у других. Опасно вылезать из норки, риск разбиться. У маленьких птиц есть враги. Опасность должна сплачивать стаю. Без мамы холодно. Хорошо, когда умеешь летать. Необходимо трудиться, чтобы обезопасить себя. Как выжить и что для этого нужно? Давайте попробуем ответить на вопросы. Как называлось село, в котором родился Виктор Астафьев? Чем в первый раз накормила мама стрижиха? О каком виде стрижи идет речь в рассказе? Клич стрижей. Как звали вожака? В битве с кем погибла мама стрижиха? Я думаю, вы так ответили. На первый вопрос овсянка, на второй капелька дождя, на третий ласточки береговушки, четвертый туи, пятый белая брюшка, шестой сокол. Решите задание кроссворда. Автор рассказа «Стрижонок Скрип». 7. Я. Положительное нравственное качество – стремление к добру, удаление от зла, стремление помочь, оказать поддержку. Это что за качество? Имя, кличка главного героя рассказа Астафьева. Возможность нанесения вреда, ситуации разрушительного действия на окружающую среду, как по-другому называется? Писатель рассказывает о птицах, как будто говорит о человеке, употребляет слово. И вот наши ответы. Первый Астафьев, второй семья, третий добродетель, четвертый Скрип, пятый опасность, шестой народ. Виктор Астафьев рисовал красоту природы, животный мир, птиц, цветы, воздух, солнце, отдых людей на природе. И многие другие писатели тоже обращались к этой теме – человек и природа. Давайте вспомним и попробуем оценить автора с его произведением. Мамин сибиряк, Куприн, Астафьев, Чарушин, Пришвин. Рассказы «Выскочка», «Кабан», «Приемыш», «Стрижонок Скрип», «Барбос» и «Жулька». Проверяем. Мамин сибиряк, Приемыш, Куприн, Барбос и Жулька, Астафьев, Стрижонок Скрип, Чарушин, Кабан, Пришвин, Выскочка. С этими произведениями мы знакомились в разделе «Природа и мы». Помните первое произведение, которое открывает этот раздел «Природа и мы»? Это рассказ «Мамина сибиряка Приемыш» про лебедя. В каком произведении сорока лишилась хвоста? Это рассказ Михаила Пришвина «Выскочка». Этому герою пришлось учиться всему самому без помощи родителей. Стрижонку Скрипу из одноименного рассказа Виктора Астафьева. Они были разными, но дружба их была крепкой. Собаки из рассказа Куприна, Барбос и Жулька. И чему учат рассказы о животных? Человек не властелин природы, а ее часть, он сама природа. Если вы встретите бездомных собак, не будьте черствыми. Позвоните в собачий приют, укажите координаты брошенного животного или отвезите его туда, дайте ему воды и что-нибудь съестное. Животные не хотят зла человека, они просто хотят выжить. Никогда не разоряйте птичьи гнезда, муравейники, норки животных. Читайте произведения животных, ведь такие книги интересны. Часто бывает, что животные намного благороднее человека, в них меньше зла, у них есть душа и точно у них есть чему поучиться. В жизни очень много встречается случаев, где животные разных видов, родов дружат между собой, поддерживают трудную минуту, помогают. Поэтому человек, часть природы, должен тоже помогать и поддерживать ее так, чтобы человеку не было стыдно за свои действия. У вас будет задание прочитать все произведения на странице 100-109, записать читательский дневник, автор, название, главный герой, главную мысль, идею авторскую, разделить текст на части, озаглавить каждую из них и записать план произведения. Кратко пересказать произведение, используя составленный план, прислать аудио или видео. Придумать и составить кроссворд к произведению «Стрижонок Скрип». Где-то 5 вопросов. Письменно ответить на вопрос 2 и 9 на странице 111-112. Вопрос номер 2. Какие слова выбирает автор, чтобы рассказать о стрижихе? Согласен ли ты с тем, что она была хорошей матерью? Объясни. Можно опираться на текст, цитировать, то есть выписывать какие-то слова, предложения и своими словами
рассказать, согласны вы или не согласны с тем, что была Стрижиха хорошей матерью. Поясни, с чем именно согласен или не согласен. Что ты можешь сказать об авторе этого произведения? Какой он человек? Как относится к природе? Где ты думаешь искать информацию? Запиши в рабочую тетрадь. Я часто на консультациях рассказываю биографию. Вы можете взять из консультации, можете найти информацию в интернете. Но поясните, где вы ее взяли. На этом мы остановимся. Будут вопросы, пожелания, пишите в общий чат. До новых встреч!